Так, ребятки, всем привет и давайте поговорим о наболевшем. Это стук двигателя на китайских мотоциклах. И первая причина, которую называете мне вы, а скорее всего вам ее озвучил ваш дед или отец, это то, что стук берется из поршневого пальца. Это основная причина, которую вы мне сами пишете, когда спрашиваете у меня новый шатун и поршень с пальцем. Ребят, вы хотите, конечно же, сумничать в данной ситуации, но отвечу на вопрос. Вам, ваши деды, отцы, прадеды, пращуры, дядьки и прочие люди, жившие лет так 30 назад, ну, они живут и сейчас, конечно, в большинстве случаев, но тем не менее, свою молодость они провели где-то там и ездили на старых советских мотоциклах. Так вот, большинство из них ездили на Явах, Ижах, прочей канители, и, допустим, в Яве, там, где находится поршневой палец, стоит игольчатый сепаратор подшипника. Соответственно, когда разбиваются эти самые иголочки, у вас начинает стучать пальчик. Здесь же на китайских мотоциклах данного подшипника или латунный, бронзовый и прочие там втулки нету. Палец стоит в шатуне напрямую и смазывается маслом. Поэтому вероятность того, что у вас стучит именно поршневой палец, там 0,00001 миллиардная процента. И эту теорию я сразу опровергаю, потому что вероятность ее очень мала. И если у вас двигатель до этого был исправен, ни с того ни с сего палец у вас не застучит. Давайте теперь поговорим об основных проблемах, которые обычно возникают и вызывают этот самый стук гномика откуда-то там, который молотком вам ебенит по двигателю изнутри и создает дискомфорт вашей нервной системе. Итак, давайте пойдем сверху вниз и начнем с головки блока цилиндров. Это будет относиться как к двигателям на цепи ГРМ, так и к двигателям на толкателях. Итак, вы мне в основном говорите, что стук идет из клапанов. Ребят, клапана на самом деле цокают. Это такой звук, который не сопровождается каким-то громким стуком. Если у вас будет большой зазор на клапане, скорее всего, это как-то повлияет на работу двигателя. То есть у вас клапан будет недооткрываться, и движок не будет набирать большие обороты, частенько это будет глохнуть. Если у вас открутилась гаечка, вот эта вот самая, которая стопорит болтик регулировки клапана, то она у вас совсем выкрутится, и в конечном итоге двигатель просто заглохнет. А может что-нибудь еще и разъебенит. Это кому как повезет. Если же у вас клапана, наоборот, сильно зажаты, и они будут касаться поршня, скорее всего, их просто погнет, если они сильно касаются. Если не касаются не сильно, то такого характерного и сильного стука у вас также не будет. И на самом деле проверить зазор на клапанах очень просто. Вы открываете клапанные крышки, это две такие пробочки на цепных двигателях или просто одна большая крышка на двигателях с приводом ГРМ толкателя. Проверяете зазор клапанов по меточке Т на роторе генератора и убеждаетесь в том, что у вас клапана либо хорошо отрегулированы, либо же плохо. Зазоры на клапанах 0,7 на впуске и 0,5 на выпуске. Нет, наоборот. 0,5 на впуске, 0,7 на выпуске. Ребят, 7 сотых это 0,07, не 0,7. Это очень большая разница. То есть зазор на клапанах по метке Т у вас должен быть примерно как фольга. То есть это такой самый-самый тоненький щуп, который будет в наборе. Итак, проверили клапана, все посмотрели, убедились, стука нет. И еще та теория, которую часто мне люди втирают. Это то, что стучат клапана в самих направляющих клапанов. Ребят, это тоже бред. Эта ситуация встречается крайне редко, и частенько направляющий не разбивает, если у вас все было нормально с головкой блока. Если у вас до этого поршень не херачил прям в головку, его не отрывало вместе с шатуном. И поэтому с направляющим в большинстве случаев будет все в порядке. Далее, основная причина стука — это сама поршневая группа, и сейчас объясню почему. Смотрите. Какой-нибудь школьник приобрел себе данный мотоцикл, не следил за уровнем масла, не менял его вообще, в какой-то момент перегрел и захерачил свой дорогой двигатель. Там появились задиры на цилиндре, поршень вообще оплавило, кольца туда вплавило, вся эта канитель вот так вот расхерачилась. И что же надо делать всему молодому человеку?
Он начинает там лазить по сайтам в интернете, видит, что стоимость поршневой, в зависимости от того, какой у него двигатель, колышется от 2 до 8 тысяч рублей. Естественно, таких денег нету, потому что даже на заправку просил у мамки с папкой, у бабушки, у дедушки там чермет сдавал, я не знаю, где вы их берете. Итак, поршневую заказывать дорого. Что же делается в этот момент? Идет человек в первый попавшийся магазин, покупает чисто поршень с кольцами, оставляет задранный цилиндр так, как есть, ставит все вот это вот новое, а частенько, ребят, даже просто кольца меняют, там поршень разбитый, юбку оторвало, да и хуй с ним, кольца поменяли, то есть, и все дальше завелось-поехало. Кстати, эти двигатели так и ездят, на самом деле, я не знаю, там вообще все в кашу размолотило, он дальше ездить будет, поэтому китайцы шедевр сделали, они хреновый мотор. Ну, они его скопировали с японского, ребят, я знаю, это знаю. Итак, все вот эта канитель собирается вместе с той кашей, которая там была в моторе, в двигателе, в цилиндре, и пацанчик понимает, что это долго, конечно, не проездит, выставляет мотоцикл на продажу и пишет, что откапитален двигатель. Следующий человек покупает этот мотор, а частенько, так как это китайский мотик, то данный мотоцикл будет у него первым. Человек, конечно, не разбирается совершенно в мотоцикле и сразу может этот стук не слышать, а потом понимает, что у него кто-то там долбит все-таки этим молоточком изнутри. И, ребята, основная причина это как раз поршневая группа, потому что поршень расхерачила, с одной стороны сточила, его там наждачкой вот так вот просто шлифанули, с цилиндром сделали то же самое, естественно, все это не работает. Поэтому основная причина стука будет из-за разбитой поршневой. Кстати, движки эти на самом деле ходят. У меня был случай, когда кто-то не поставил поршневое кольцо, кто-то, это не я уже купил такой мотоцикл, и движок заводился, работал, с ним было все в порядке. Когда я его стал разбирать, я просто кувалдой сбивал цилиндр, потому что поршневой палец вылез из поршня и пробороздил канавку глубиной примерно 4 мм. Соответственно, палец я просто не мог выдернуть, пока у меня поршень не рассыпался. Даже такие случаи бывают. А двигатель ездил, 4 мм канавка, я фотографии сейчас прикреплю. Бред вообще, понимаете? Но оно ездит. Так вот, снимаем головку, обнаруживаем вот эту всю хрень, меняем целиком в сборе поршневую. Также, ребят, каждый день мне задаются вопросы, сколько стоят поршневые кольца. Отвечаю на вопрос. Это не 2Т мотор, тут поршень с кольцами менять не нужно через каждые там 5 покатушек. Если у вас движок дымит, значит меняйте всю поршневую. Износ идет в основном цилиндра. Да, кольца тоже изнашиваются, но когда вы поставите новые кольца, этого хватит километров на 200. И он также будет дымить. Нужно менять всю поршневую целиком, правильно ее обкатывать и потом благополучно ездить. Замена колец или поршня с кольцами даст просто очень минимальный результат. Итак, теперь поговорим про цепные двигатели отдельно. И там частенько посторонними звуками является цепь ГРМ. На моторах с левой стороны стоит такая крышечка на 2 болтиках. Откручиваете ее, при этом нужно будет купить либо прокладку под эту крышку, либо запастись герметиком, чтобы ее можно было на место обратно поставить. И проверяем натяжение цепи. Можно там отверточкой ее вот так вот ковырнуть аккуратненько. Если она ослаблена, не натянута как струна, то у вас, ребятушки, проблемы. Цепь нужно менять. Стоит она немного, поменять в принципе можно самому. Я думаю, тоже запишу видео на эту тему. Итак, теперь опускаемся еще ниже и смотрим на наш коленвал, у которого тоже частенько разбивается подшипник в шатуне. Нижний подшипник. Так вот, как проверяется коленвал? Его нужно будет достать с двигателя. Ну, даже если вы не достаете коленвал с двигателя, просто попробовать подергать шатун вверх-вниз. Если вы заметите характерный люфт, соответственно, коленвал на выброс. Прощай, до свидания. Если же люфта нет, кстати, из стороны в сторону он будет немножко люфтить, но Китай, что вы хотите. Итак, коленвал вообще проверяется на снятом двигателе. Вы берете его за шатун вот так вот крепко, вот, ну, многим этот хват знаком, я думаю, и бьете по нему сверху. Если слышен характерный звон, ребятушки, то коленвал, конечно же, на выброс. То есть подшипник будет звенеть, если он разбитый. Если вы будете при ударе сверху по шатуну не слышать никакого звона или постороннего звука, то коленвал у вас в порядке. Итак, с коленвалом разобрались. Далее, та причина, которую мне почему-то постоянно пишут о стуке в двигателе, это нужно менять вал кикстартера. Ребят, вы в своем уме? Вот смотрите, у вас стоит мотоцикл, работает на холостых и слышен посторонний звук. Как, блять, он может исходить из вала кикстартера? Вы мне просто объясните, как?
Вал кикстартера находится в неподвижном положении. Он не крутится, он не вращается, с ним ничего не происходит. Как он может издавать посторонние звуки? Я не знаю, почему вы это пишете. Где связь с логикой? Здесь, где она? Где логика вообще? Ребята. Так что давайте вот без этих своих идей лучше спросите, разберите мотор, потом разберитесь сами, как там все устроено, и дальше уже всякие теории, гипотезы выдвигайте свои. Итак, с коленвалом разобрались, с поршневой разобрались, с головкой разобрались. Последняя причина издаваемого стука, причем она будет самым таким хорошим стуком, там уже не молоточкой, там уже кувалдой гномик будет долбить по вашему мотору. Это корзина сцепления. Частенько ее разбивает из-за того, что на мотоциклах пытаются там что-то делать, всякие станты, хуянты, там бернауты. Сцепление бросают, выпендриваются перед девочками, и корзина сцепления разбивается на валу, на тех шлицах, на которых сидит сам барабан сцепления. Также диски сцепления своими кромочками разбивают и корзину, и изнашиваются сами, и корзина у вас начинает вот так вот люфтить относительно оси. Соответственно, она сама по себе стучит на шлицах, а бывает еще что-нибудь и задевает за собой. Да-да, ребят, там такой люфт может быть, что это просто жесть. И у вас будут такие неприятные звуки, скрежеты и стуки из мотора, которые вы не сможете не заметить. Кстати, они будут меньшей частоты, чем у вас там будет стучать коленвал и что-то прочее, потому что корзина будет делать намного меньше оборотов. Далее, коробка передач у вас в принципе стучать не может, если вы не передвигаетесь на мотоцикле. Она будет у вас стучать только во время движения, потому что когда вы стоите, у вас мотоцикл просто заведенный на нейтрале, у вас коробка не вращается, не происходит никакого движения. Ну и на самом деле коробка у вас не будет стучать, она у вас сразу развалится нахрен и все, там зубья съест, у вас не будет какой-то передачи, возможно, и всех сразу. В общем, вот такие вот основные причины по стуку мотора. В любом случае это нужно разбирать, смотреть на звук, глаз, прочее, никак вы это не определите. И поэтому, ребят, обращаемся в хорошие сервисы или к хорошим людям с правильными руками, потому что потом задавать миллиарды вопросов механикам, как это все обратно собрать, на самом деле не нужно. К тому же вы, скорее всего, соберете это неправильно. Так что, ребята, по поводу всяких вопросов можете обращаться ко мне. Всякой херни не спрашивайте, смотрите, пожалуйста, видео и до конца причем. Если есть еще какие-то причины, которые вы знаете, напишите, пожалуйста, в комментариях или скажите, в чем я был неправ. А с вами был Серега с канала Custom Garage. Я надеюсь, помог многим людям разобраться с некоторыми их проблемами. А я вам всем желаю огромной удачи. Спасибо, что смотрели это видео. И пока.